Виконання соціальних ініціатив президента, зокрема, програми Діти майбутнє України дали старт робочому тижню місцевої влади. Так голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький перевірив стан регіонального спортивного комплексу Олімпійський. Президент багато внімання виділяє розвитку спорту в страні. І, звісно, ми здесь власне міста. Ми то. Цю... задачу выполняем и мы ее будем выполнять успешно почему и у нас есть для этого все надо только серьезно задействовать инфраструктуру вот к примеру вот этот стадион или только что я был на разминочном стадионе разминочный стадион прошли соревнования разминка а инфраструктура аж осталась и ее можно использовать сегодня там прекрасное футбольное поле с искусственным покрытием и раздевалки, то есть все условия. И для того, чтобы машины ставить, есть две стоянки достаточно объемные. Так вот, сейчас мы посмотрели и наметили, что необходимо внутри вот того разминочного круга поставить мини-футбольные поля. Можно поставить 3-4 еще мини-футбольных поля, 24 на 42. И они вполне могут задействованы. Спрос очень большой у наших граждан на, на то, чтобы все-таки заниматься спортом. Поэтому инфраструктура, которая находится в ведении области, она должна работать на людей, на граждан области, в первую очередь. И второе, стадион Олимпийский. Здесь тоже необходимо продумать о том, то, что надо сюда людей пускать, пускать их массово рекламировать детей, допустим, бесплатно, взрослые по абонементу, ну, необходимо же компенсировать там воду, уборку. Это, в общем-то, здесь когда-то было. Я могу вам представить нового директора стадиона, Громаков Александр Юрьевич, заслуженный работник физической культуры и мастер спорта человек, который прошел всю, каждую ступень, закончил Харьковский педагогический институт по специальности физкультура, да? И преподаватель физкультуры, и он многие годы работал на разных должностях, и в спортивных школах, и в областной государственной администрации. Очень важно, что у него большой опыт, и я уверен, что вот эти вот две такие площадки, Александр Юрьевич, вы сможете задействовать, раскрутить на благо людей. Все-таки это коммунальная инфраструктура, первая все-таки задача — сделать ее доступной для людей. А уже деньги — это уже потом. Важно, чтобы она была неубыточна. Это, скажем так, у нас неприбыльная должна быть организация. Это у нас должна быть просто хозрасчетная, безубыточная организация. Но люди должны массово здесь заниматься. Вот мы с вами здесь были, пока этого нет. Я надеюсь, что сегодня у вас первый день работы, и вы это все внедрите. Я тут вас Вам всегда допомагає ваш помощник. стадіон Олімпійський після проведення світової першості серед юнаків. Отримав від міжнародної федерації легкої атлетики сертифікат першого класу. Сьогодні цей об'єкт безумовно флагман спортивної інфраструктури, але в інших містах області теж не збираються відставати. У нас предполагається, ще робота. Ми на тижні відкриємо великолепний стадіон «Металург» в Артемовській. У нас на очереди ледовая площадка в этом месяце в Дружковке. У нас плавательный бассейн на очереди в Дружковке. У нас готова документация для документация проектная для Дворца спорта Шахтер в Горловке. Мы будем ремонтировать уже деньги выделены Колос Старобешева, стадион Волновахи. И я вам прямо хочу сказать, что просто возродиться инфраструктура, та, которая где-то сейчас не используется, заброшенная, инфраструктуру мы подтянем. Мы со своей стороны поддержим, мы готовы быть участниками финансирования. Полностью на себя брать, конечно, мы не сможем везде все. К тому же Колосу полтора миллиона выделено в Старобешево, с области. Сейчас мы смотрим Волноваху. Ну, Горловка тоже у нас приоритет, все-таки огромный город, необходимо ему помогать. Не варто забывать и про приватно-державное партнерство. В области реализуются несколько проектов сбудивания объектов спортивной инфраструктуры. Вот пример и союз три стадиона в и предстоящее строительство, которое ведется к Евробаскету, к арены Это яркие тому примеры и спасибо всем, кто не безразличен к интересам государства и вместе с государством развивает спортивную инфраструктуру. У нас в пятницу мы заканчиваем соревнования по стрит-воркауту. Я тоже вас приглашаю на финальные соревнования. Я обязательно все-таки хочу, чтобы победители наградили призами, в том числе и от меня. Поэтому я там обязательно буду. И, знаете, для нас было естественным каждую перемену ходить на турник, на брусья, крутить солнце, пойдем переворотом, выход на две. Сейчас это не вполне естественно, к сожалению. Все как-то больше в компьютерах, наверное, и все больше потом сидят на лавочках, освобожденные от физкультуры детей. Как-то при мне такого не было освобожденных. Ну, будем, будем укреплять нашу детвору. Мы помним период, когда активно будувались футбольные поля с искусственным покрытием, але сегодня, как правило, они не придатнее для занятий спортом. Есть и то, что не сохранили где-то, а есть уже оно просто изнашивается. Надо снова выделять средства и менять просто это покрытие. Я это тоже наблюдал, я же иногда выезжаю на площадки и смотрю и в интернатах, то, которое уже простояло несколько лет, оно требуют либо ремонта, либо замены. Но мы будем продолжать и строить э, детские вот такие школьные футбольные площадки с искусственным покрытием. Ну, учитывая ваше замечание, я думаю, Виктор Иванович, наверное, вы правы, надо подумать, э, как еще и восстановить, не потерять ранее сделанное. А то мы для статистики можем сделать много, а показывается, что те, которые начинали, они уже выходят из строя. Так что надо будет предусмотреть средства и на ремонт. Розвивати фізичну культуру та любов до спорту може кожен. Ніхто не заважає у власному дворі встановити спортивні знаряддя. Керівник області поділився власним досвідом. Спортивні площадки, звісно, в школах будемо розвивати. Ну, розумієте, як? Я усідові у дворі нагає поставив і брусія, і турнік. Сказать, что там не слезают с них, нет, не вытерто, как при нас, прямо скажу. Все равно больше как-то, смотрю, в беседке сидят. Ну, наверное, нет, нет да кто-то все равно и подходит. Я, по крайней мере, тоже там подтягиваюсь. Сьогодні в області функціонують 93 стадіони, 51 басейн, понад півтори тисячі спортзалів. Хоча у фізкультурних заходах беруть участь та активно займаються спортом лише 17% населення і 40% від усіх школярів та студентів. А цей показник аж ніяк не може задовольнити ані владу, ані громадян. Кого не задовольняє, найбільше може покращувати статистику особисто на будь-якому спортивному майданчику.